ехала машинка Лада Гранта. На установку сабвуфера и моноблока. Эта машинка к осени уже приезжала. На установку сдвоенного фронта. Фикс. Или 6,5 дюймов. Ой, дюймов и усилителя. Покатавшись, клиент понял, то, что ему не хватает басов. И было решено купить сабвуфер. Сабвуфер он приобрел Прайд ЛП. Двенашка. И усилитель Момо D500. До этого стоял главной устройство Пионер с одной парой линий выходов. Но этого нам не хватает, чтобы подсоединить и фронт, и сабвуфер. Поэтому было решено его заменить на Kenwood с двумя парами линейников. Простая башка, в принципе. Для этих задач ее хватит. Установили мы на блок Momo D500. Вот так это все разместили на задней спинке Гранта. Места соединения. Этот Kicks 4x90 стоит на фронт. И Momo D500 на ЛП-шку. У D500 есть выносной регулятор громкости для сабвуфера. Тоже плюс. Здесь остается подключить акустические провода на сабвуфер, но это уже потом, когда закинем ящик в машину. Дистрибьютор. Как-то так.